Меня зовут Михаил Дмитриевич Хрустовка. Я по образованию врач-терапевт с 30-летним стажем работы. И с этих 30 лет официально занимаюсь внедрением в жизнь, оздоровлением людей, дыханием по системе Константина Павловича Бутейка. Почему я как врач-терапевт, когда-то был ударником труда, занимаюсь такой проблемой, как оздоровление людей дыханием? Потому что у меня лично с трехлетнего возраста были проблемы именно с дыханием. Сначала это были частые простуды, Потом это все переросло в бронхиты, бронхиальную астму. Я четыре раза удалял аденоиды. Вот в Кировограде мне равняли на свою перегородку, но это все не давало никакого результата. И я призываю всех: не спешите удалять такие проблемы, как аденоид у детей, потому что с трехлетнего возраста вот ко мне обращаются уже дети, у которых есть такая проблема, и как правило советуют удалить. Я говорю, не надо этого делать. Надо восстановить природное, нормальное, носовое дыхание. И эту проблему можно решить без оперативного вмешательства. Самые первые проблемы, самые первые болезни, которые можно просто легко убрать дыхание, это первые проблемы, это частые простуды у детей, это аденоиды, полипы, это проблемы с горлом, частые простуды, ангины, это бронхиты, вечные кашли. Это бронхиальная астма, постоянные головные боли, давление нарушается и так дальше, и так дальше. У взрослого человека есть очень много заболеваний, главной причиной которых, которых есть спазмы. Постоянно холодные руки и ноги, постоянные головные боли, дистонии, постоянные спазмы в области сердца, стенокардия, спазмы артерий на ногах, развиваются варикоз, варикозные вены. И это все мы стараемся убрать медикаментозно, убрать химией, оперативным вмешательством. Но, оказывается, это можно убрать просто-напросто, изменить образ жизни. Изменить то, что, оказывается, нам дало жизнь. Это дыхание, это вода и это питание. Если вот этих три главных кита здоровья восстановить, то наш организм, он сам будет себя оздоравливать, он сам будет себя лечить и организм может полностью, ну или даже частично, избавиться от самых-самых сложных, самых тяжелых, самых, как нам говорят, нелечимых заболеваний. Но это все, как правило, лечится. Лечится самым организмом. Мы сами должны себя лечить, только нужна правильная, объективная информация. И вот, если вас будет интересовать такой вопрос, как избавиться от аденоидов детей, Как вылечить бронхит хронический? Как забыть, что такое бронхиальная астма, бессонные ночи, приступы, реанимации. Пожалуйста, обратитесь к дыханию по системе Константина Павловича Бутейка.